Это йоу, с вами Бухтовая Барахта Шоу. Всем привет, ребята. И сегодня я снимаю пранк скрытой камерой в холодильнике. Вот, я правда снимаю в холодильнике. Слушайте, ребята, я уже снял 8 дублей, у меня уже телефон как ледышка. Так, сейчас сделаем селфи в Инстаграм. Ребята, это было самое лучшее селфи. В кавычках. Итак, ребята, сейчас я сделал чай моим родителям, и они придут сюда, и, может быть, захотят что-нибудь взять в холодильничке. Ждем. Если не ворчишь, что будет здесь. Собака. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!